Добрый вечер. Я даже не знаю, что говорить, но как обычно, таких... Мы... Я очень рад, что мы отскочили. Что мы отскочили, мы сами создавали себе проблемы во время этой серии. Вышли, может быть, с высока чуть-чуть смотрели, но ни один момент не можно говорить, что команда не билась, команда не старалась или и так далее. Мы играли, и хоть сегодня там, в конце выглядело по результату. Безнадежная ситуация, честно, я говорил в скамейке. Ребята, это наша игра, только играть чуть-чуть защитой. Может быть, уже пора закончить этот бразильский принцип, типа, забивайте сколько, сколько можете, а мы сколько хотим. Ну и сами себе создавали проблемы. Сегодня не было защиты, там с первой минуты. Первые 14 очков пропустили, ни одного фола команда не сделала. Закончили вторую четверть без фолов. Mm -hmm. Что говорить? Ну, каждая игра другая. Говорил, как я уже перед этим говорил, такой очень неприятный соперник для любой команды. Играет такой. Непрогнозируемый баскетбол. И мы, к сожалению, не могли. Скажем так, не могли адаптироваться. Мы не подстраивались, это очень было хорошо. Но мы не могли адаптироваться к этой игре. И потому и были проблемы. Что говорили ребята последние два Мне осталось, я же не брал, я только в конце мне осталось Я же не использовал еще два тайм-аута без конца игры мне осталось. Мне не надо было тайм-аут, но там игра так складывалась просто. Uh, ну, ну, честно, чувствуется, что ну, мы можем, только надо было чуть-чуть прибавить. И когда последние пять минут игры, типа там результаты, что время, эти маленькие плюсы, там даже до 5-6 очков дошло, ну, было ну, такое чувство, что нам надо чуть-чуть постараться в защите. А нападение, то, может быть, кажется, что эти броски, которые совершили, что они были свободны, ну, как вы видели, но ну, Гавелла старалась изо всех сил. Они играли такой, ну, такой, так называется по-английски, triple switch на защите. И то, что там Малком забил несколько бросков, Лео забил несколько тяжелых бросков, это то, что они были тяжелые, это заслуга защиты. Ну, все-таки Делейни, Гроздов, э, я бы хотел даже, ладно, без, без имен, вся команда Будивенника тоже не последние люди в украинском баскетболе. И, ну чисто мы сыграли уверенно. Уверенно. Где-то повезло, может быть. Ну, трудно мне сейчас говорить, извините, абсолютно все равно, что там было. Главное если результат в конце. Мы выиграли. не полуфинале. То есть фактор везения не исключаете? Конечно, как в профессиональном спорте нет такого фактора, Без фактора везения никто не может обойтись. Он нужен. В этой сезоне, когда я, я говорил, где-то 3-4 тура назад, еще мы играли по регулярный сезон, у нас было против той же самой Гаверлы хороший бросок в конце игры, когда мы проиграли и в сезоне им, по их, их, их площадке. когда одним броском ты можешь решить игру, свою пользу, и нам не, не ходило.

Да, как планируете с uh, Я честно говорю, я не считаю, что Гаверна слабее uh, Львова. Я, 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 так, если так сейчас брать целиком, кроме Залмаша и Донецка, все остальные команды по своим возможностям, всем, вы можете смотреть, с какой стороны хотите на эти команды. Это как две команды плюс остальные. Нас включает частично то, что мы поймали какой-то ритм игры, у нас команда хорошо, игроки чувствуют себя, то это значит, с первого дня сезона, можно сказать, ладно, не очень-то гладко шло, но все эти остальные шесть команд первой восьмерки, плюс-минус у них свои сильные, как у всех, и всякие слабые стороны. Я вам говорю, я, я, я уже давно уже привык не планировать далеко, дальше, но когда бы...